Всем привет! И сегодня мы будем играть в метель под версия 1.1 стоп 1.1.10.105 или не знаю версию. Кто там кричит, орет на улице? Да ладно. Кто кричит, орет? Ладно, не до этого. Так, отмычку находим. Да. Вроде Алан шумит. Это шумит Алан. Запоминай. Шумит Алан. Меня зовут Алан. Меня зовут Алан. Запоминай. Запомнил, как меня зовут? Сейчас вам зеленая подсветка на экране. Наверное, клетка-то все-таки маленькая, но почему-то очень круто. Смотрите, нашли уже половина перезаписи. Половина перезаписи. Давайте хоть звук-то прибавим. Ужас-то какой. О, давайте 31, 16. Давайте попробуем. 31, 16. Нет. Ну, давайте попробуем. Нет, давайте. 4, 5, 8. Ну все. Выключаем микрофон. Всем пока.